Извини, рибка, сейчас воду менять дорого, поэтому просто минералочка. Зато гастрита никогда не буде. Виталик, ну. Как ты думаешь, почему у нас до сих пор не было первой брачной ночи? Ну, если бы у меня была первая брачная ночь с кем-то из вас, то получается, я її змінив би двома стальними. а изменяет только слабаки. Вот именно. Поэтому ты должен выбрать одну из нас. Так, а, як я выберу одну? Это как с конфетами. Одна карамелька, другая с начинкой, третья с шоколадом. Как тут выбрать, если любишь все? Виталик, настоящий мужчина должен уметь быстро принимать решения. Уайть. А похоже наш Виталик просто не совсем настоящий мужчина. Су. Ошиблись мы в нем. Он даже не может сделать выбор. Пойдемте, девочки. Так, подождите! <свят> Мне просто надо турски подумать. Давайте сегодня вечером соберемся за одним столом, и я объявлю одну единственную зену. не волнуйтесь, будут утешительные призы. Наташенька. Мам, привет. Я так рада, что ты приехала. Кто бы мог подумать? У Виталика и три жены. Ну ничего, дотя, не переживай. Мама знает подход к мужчинам. Так что Виталик у нас... В руках. Наташа, а что это твоя мама приехала? Ну, кто-то же должен подсказать Виталику, как сделать к вечеру правильный выбор. Так, где ты тут? Виталик! Да у тебя просто золотые руки. Золотые. Все-таки заляпался. Это я же просто брал у Наташи блестки. Хотел заборы покрасить, ну, чтобы в темноте прикольно было. Привет, <реклама> <реклама> А я к тебе не с пустыми руками. У меня для тебя подарок. О, пакет! Класс! <реклама> Не так тратить. Это туалетная вода. Наташин папа привез из Франции. Это очень дорогая вода. Это подделка. Не откручивается крышка. Тут распылитель. Я знаю. Ты не первый раз. Такую дорогу весь держу в руках. Вот, Марина Францевна И теперь Наташа мама По-любому убедит Виталика Чтобы он выбрал Наташу За меня и словечко Некому замолвить Так, Настя, не реви Я буду за твою маму А Виталик мне послухается <Слухи> Ой о. О, все, все. Я решила съезжать от своего бойфренда, собрала все, что мне нужно, все буду жить у себя. что? он не возражал. тико попробуй. Со мной лучше не спорить. Иди а, от меня. Что там? Виталик? О, мама! Чи приїхала. Чого, думала, вже скучно без Нема не на кого кричать. Віталік, я слышала, що сьогодні вечором ти збираєшся вибрати собі одну жену. Ти ж розумієш, що це має бути Настя. Все. Бачу, мама Наташі вже підкупає, одеколон принесла. Подділка. Крешка не відкручується. Чого ти взагалі так за Настю переживаєш? Взагалі-то ти моя мама. А тому що Настя мені як дочь, і тому ти вибереш її. Я взрослий мужчина і сам рішу, кого мені вибирати. Віталік, а ти що забув, що зі за мною спорить? Безполезно! Ну ладно, виберу Настю. Тільки ти мені за це купиш персидський кадур. Віталік, ти у мене 34 года сидиш на шиї і ти думаєш, що я тобі шашута должна? Настояща мать, заботиться о своєм сині всю жизнь. Віталік, от що ти пилисосиш цю траву? Потому, что мне больше нравится пересосить? Персидский <решит> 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 ковер. <решит> а Да, ну, что такое? Откуда я знал? Стой! Так получилось. Ну, стоять! Мама! Мама, держи себя в руках! Я убью тебя! Я клянусь, я тебя зарежу! Я вас прошу! Стричь ими, он завел! Прощайся с жизнью! Мама! Успокойся! Это вам все повезло! Потому что, если бы вы меня зарезали, то я накатал бы на вас заяву в милицию! Знаешь что, Евгеньевна, а мне мой бойфренд сказал, что зарабатываю столько, что может содержать двух женщин. Ай, молодец. Богдановна, так быстро будет Да, Евгеньевна, да, да. Перевожу до него свою маму. а ее содержит. Ну, чтобы на другую не осталось. Ну, все. Я обиделась. Спасибо, конечно, но мандарины трусские кисловатые. <говорит> Вообще неожиданно вы приехали. Неожиданно было узнать, что у тебя три жены. Ну так получилось. Твое счастье, что у вас еще брачной ночи не было. <говорит> Виталик, ты же знаешь, Тамара самая лучшая. Поэтому вечером скажи, что выбираешь, Тамару. Ну, э, я не знаю. Я уже Наташу и Настю. Выберешь другую, я тебя зарыжу. Понял. Аргумент железный. Выберу Тамару. Все равно мандарины китайско словаки. Сталейка протекает. Виталик, у меня для тебя еще подарок. О, я не понял, у меня сегодня день рождения? Нет, но ты же помнишь, что сегодня вечером ты должен выбрать единственную жену? Кого ты выбираешь? Ну, вот. Смотри, не перепутай. Извинись, а у вас есть 200 гривен. Ну, чтобы я уже точно запомнил кого мне не выбирать. Для любимого зяти ничего не жалко. Спасибо, любимая З притікає. <риклад> так кого ти сьогодні вечором вибереш? Мама, звісно, Настю. А Наташу? Ні, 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 Настю. Ілі Тамару. Ніякої Тамари. Тук току Настя. От встану і громко, скажу, що єдиний з ноги буде Настя. Молодець, Віталік. Люблю, коли ти слухаєш маму. Коля, Коля, тикай. чувствую, так и начинается. Да, Виталик, ну ты и встрял. Папа, мы не через что-то надо решить. Мог бы и помочь. Ну ты же понимаешь, что если выберешь не ту, мама Тамары тебя зарежет. Мама Наташи наймет киллера. Ну а наша мама и сама справится. Так что беги. Бегай только трус. А настоящий мужчина никогда не сдается. У меня есть идея. Виталик, ну какая еще идея? Виталик! <звы> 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 а знаешь, что, Евгений, нам? От якби мужчині треба було вибирати між тобою і мною, то вибрав би він мене. Ну, Чого це? Ну, в мене сіж як, як. житло в центрі Києва. М? Ой, ой, ой. <клес> Богдановна, Якщо ти собі халабуду на дереві сколотила, це не значить, що всі мужчини будуть туди злітатися. <клес> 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 От ви де. <кхи> Віталік. Каварі. Тост! Який тост? Ми тут прекрасно всі понімаємо, для чого собрались. Кого ти вибираєш? О. Oh. Uh, в обсім я довго думав. и рисун выбираю, что я выбираю? Юлю? Что? Виталик, ты, наверное, хотел сказать Наташу? Настю. Тамару! Не, Юлия захочет. Ладно, за, все. За, за... Добрый вечер! Это Юля, она очень хорошая девочка, мы познакомились в парке, у нас все получится. В общем, всем спасибо, все свободны. Здравствуйте! <рекрасно> а это мама Юли. <соцентричная> вот такая вот теща. <соцентричная> Виталик. Иди сюда, Валера! Стоять! Мой язычок. Мама, вы слышали? На переезде панду поездом сбила. Не может быть! Мамой назвал. хорошо приложились. Это все из-за тебя. Ты понимаешь, что ты меня подставил? Тадо! Да. А, да. Это твоя была идея познакомиться с девушкой и ее мамой. А потому что мне, кроме как на себе, рассчитывать больше не на кого. Мы все побои собираемся снимать. Мы в полицию заявим там. Ты что, достанется еще больше непонятно, зачем нас заставили ноги парить. Эй, вода застывает. Подождите. Это ж цемент. Точно. Марина, прости нас, Мариночка. Баба, не вовати. Марина, прости нас. Я нормально придумал, чтобы не заляпаться. Виталик, сюрприз. У меня есть горящие путевки. Ну, во-первых, у нас с тобой не было свадебного путешествия, а во-вторых, отдохнем вместе и ты поймешь, наконец, кто твоя настоящая жена. Прикольно. А куда летим? В Грецию. Да ну, Греция не ту я хочу в Египет. Ты собирайся, а по дороге решим, куда полетим. Ладно, только давай с собой возьмем э, Настю и Наташу. Ну, мы все-таки одна команда, банда. Я бы с удовольствием. Но билеты только на двоих. Ну, ничего страшного. Мы их оформим, как домашних животных. <с> Виталик, не отставай! Вдумай, вдумай! Ох, подождите, мне срочно надо предотвратить катастрофу. Все быстро, я вас догоню. Виталик, не перепутай, у нас пятнадцатый выход. Запугну. Девочки, дочки, подождите. Фух! Фу. Так, э, какие там вы наказали выход? О, 16. <реш> Алло, здравствуйте. А вы продаете путевки в Египет? Mm -hmm. а какие курорты? Mm -hmm. Таба. Ну, ну, вейба. Хургада. Хургада, стоп. Ты, стоп. Хургада подходит. Да, Хургада <реш> подходит. Не-не-не, путевки <реш> не надо. До свидания. <реш> так что там по горизонтали? Єгипет, Атлітіна. Ти далі, як ти не мог перепутати самоліт? Подождіте. Так путівки з у мене. Платіться, що вони взагалі нікуди не влетіли. І що робити? Ні, піском в Києві йти не варіант. Так, Віталік, тут тобі дума все одно капець. Тому поки є можливість, Будем отрываться по полной. Итак, куда первым делом в Египте? Пиде Правильно, подивиться пирамиды. Подожди. Так пирамиды из э, Виталик, ты горчучек, включай. Виталий Великая Китайская Стена. О, ну да, точняк. Значит, тогда йдемо дивитися піраміди. Только надо для начала підкріпитися. Не ворнуватися, кадется. Ось <плес> це за люди. Вони береть на з голодного краю. Ладно, така втора тарілка, це вже буде вишня. Все, перекусив. тепер можна пірамідам. Простите, це все ви кушаєте? Ну, зрозуміло. Звісно, ні. А вам можна все це завернути? З собою в номер? Ні, з собою в Київ. на увлекательное плавание с масками. Вы увидите удивительный подводный мир. Разнообразные рыбки, красивые кораллы исторические места. Вот. Я знаю, на какие мне рыбки надо подвиться. Давайте присвертоваться. So, вот. Сувод. Я кажу, можно с тобой познакомиться. Спикин дыш. Понятное дело. Да то Петр Замоч. Четыре не про зимони. Sorry, I don't understand. Не, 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 не. Лучше идем до меня. У меня есть горячая вода. Sorry, I don't understand what you say. Поднятно. Богдан розслабся. Ну, це ж на загранпаспорт. Ти сама на себе не схожа я. Євгенівна, я коли до цього Єгипта прилечу, до ті піраміди я увіжу, то в мене таке лицо дві неділі буде. Улыбайся! <связь> ну, мы представление устраиваем вечером, так что приходите вон. Приятного отдыха. Спасибо. О -о -о! Ну, наконец-то, свои злюты! Пары. <связать> <связать> Меня зовут Виталик. Мужчина с большим сердцем, но маленьким недостатком интересует. <связать> Кристина. И какой же у тебя недостаток, Виталик? <связать> Я женат. Ну тогда приходи вместе с женой. Так у меня три жены. Ну тогда вместе с тремя женами приходи. Я работаю аниматором, и мы устраиваем вечером представление. Ну окей, договорились. Только я сам приду, потому что с женой там, ну, в общем, история. Да буду. Да до встречи. Сейчас быстренько съеду с горкой и на пирамиды. А уже вечером... Не, ну капец! Помогите! Я палками зацепился! Ну да. всё, Евгень, она привезла из Египта себе кусочек пирамиды. Бац! Шо, опять на швуну тебе надо? І вільні ще пару поїздок і піраміди будуть у мене на дачі, а не в Єгипті. А фараона я собі і тут знайду. О, таке сюди зайняте. Холос! Сістроє позагораю. И пиромит нам. Он на его Все. А, ой, спасибо. Очень смешно. Фигня на сгущенка. я все обгорел. Капец, красный окрак. Мне теперь хоть к пиву подавай. ты закидала Все О! есть идея. А сейчас мы поедем к знаменитым египетским пирамидам. Мы ну, знаем, где пирамиды. Я просто трошки обгорів і вбатався бинтом. Віталій, ти взяв вірблюда? У кров? Ні. Я просто на нього сів, а він сів мене покатати вдох. Ну, ти конечно. Набистрич. Я извиняюсь, это а мы на первой передаче едем, да? А давай, кто дальше плюда? <свистит> <свистит> не победы. Ты не второе место тоже призовы. <свистит> Богдановна! Исторический факт. Первые подушки, которые были у египтян, наполнялись камнями тебе Евгенію на нафиг. Я с тобой больше подушками драться не буду. <art> <су> <р datasets> Слышь, Ламбардин, мы уже шесть часов чухаем до этих пирамид. Нужно как-то побыстрее. Сколько? А может, какая-то маршрутка туда хода? Хороший, все, ну и в баню. Куплю открытку и скажу, что залезть на эти пирамиды. Тем более, если у Кристина сказала, что уже начинается шоу. В общем, давай, разворачивайся, включай четвертую и погнали назад. <реклама> Кристина? <реклама> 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 да ладно уже. <реклама> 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 так, а где шоу? я уже готов расслабиться и получать удовольствие. Шоу не будет. И меня теперь, наверное, точно уволят. Так подожди, я сейчас тебя уволю. Не, ну я сейчас переговорю с твоим начальником. Все, я, между прочим, не последний человек в Египте. Но. Главный актер нашего шоу заболел, и он не может участвовать. Так не волноваться. Все спорешаем. Можно аккуратнее, не дрова для святы. Приветствую тебя, народ Египта! Я фараон Виталика Хаму. Пришел сказать вам, что... Как там... Короче... Колять, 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 Витя! Добре с медом полядиться. Ну что, у меня просто сандали мокрые. Виталик, ты, конечно, очень много импровизировал, но зрителям понравилось. Это для меня был такой стресс. Спасибо, что помог мне. Как я могу тебя отблагодарить? Это я понимаю. Кристиночка, мне так хочется тепло и ласки. Ну, давай вместе поднимемся на гору Моисея, встретим рассвет, загадаем желание. И там за его и исполним. <laughs> Значит, так. Повторяй. На переезде панду поездом сбила. На переезде панду поездом сбила. О. Вот если наших встретишь, так им сразу и говорить. А нет, вот такой мужик. Кристина, а все долго до твоей горы Святого Моисея? Два часа и будем на месте. То есть мы уже два часа идем и до два часа и ты. Так, все. Ну, я в баню я ту. Я не думав, що ти така. така. Побувався в Єгіпті, я поняв, що на віддихі не важно, з ким ти познайомишся, ніфіртіті там Клеопатра. Головне, щоб не мумія.